Вчера, по-моему, в комментариях женщина написала, что они пенсионеры с мужем приехали из Сибири в Анапу на всю зиму. Не в первый раз уже встречаются нам такие люди. Нет, ну минус 30, конечно, у нас не бывает, но минус 10 бывает иногда. День-два за зиму. Привет, друзья! Привет! Давно мы не видели моря! С этой точки не видели никогда. Море бушует! Вот сейчас около моря-то может быть тихо, а здесь, конечно, ветрище. Напрямую через поле от нашей квартиры прошли до берега напрямую 10 минут, 1100 шагов, да? Да. 1100 шагов. Это напрямую. Да, вот видно церковь, Храм строящийся. которая рядом с нашей квартирой. Сегодня плюс 10 в Анапе. Пока что дождик. А ночью была страшная гроза. То есть вчера вечером было 0 градусов, 0, даже минус 1. И из Сочи дочь прислала нам сообщение, у них плюс 22. Плюс 22 в 8 утра. Это кошмар какой-то. Да, и ветер сильный, хотя в Сочи, так как там кругом горы, у них редко бывает ветер. А сегодня прямо какое-то необычное явление. Ветер из Африки, как она считает, принес им плюс 22 вместо обычных плюс 10-15. Ой, страшно, как идти над пропастью. Никакого ограждения. Красота необъятная. Ну какие тут ограждения? Тут дикий берег. Дикий, да. И вот люди живут тут, прямо на берегу, в частном секторе. У них ветер всегда, надо полагать, да? Мы-то спрятаны, Ну, наша наверно. квартира, за этим частным сектором и за 3-5 а тут напрямую. Девушка нам, которая впереди идет, подсказала, что лестница новая, строящаяся, вот здесь вот. Так что мы сейчас немножко дойдем и посмотрим. Оксана первопроходец. Говорят, в Анапе зимой делать нечего. Как же нечего? Ходить, гулять по берегу моря можно всю зиму, в любую погоду, дышать целебным воздухом анапским, морским, фитонцидами. Сильнейший ветер дует мне в лицо и просто мотает камеру. Стабилизатор просто вырывает у меня из рук. Море все ближе и ближе. Ребристый металл. Да. Антигололедный. Красота! Мне нравится. Молодцы. По-моему, это городские власти все-таки делают. Конечно, не частники. Вот, тут она кончается. Да, пенсионерам пока нежелательно здесь гулять, но видим, что снизу поднимается человек. Очень пожилой, по-моему. Бабушка смелая. Если человеку сильно хочется, почему нельзя преодолеть эти все трудности? А вы не здесь? Вы не здесь спускались? Не, я из Анапы иду. А, понятно. Я решила пройтись по берегу. И мне сказали, что здесь можно где-то подняться. Я второй день. Вы отдыхаете или Ну да, в санаторий приехала. И сразу на такие марш-броски пошли. Я пошла подышать морским воздухом. И вам это удалось наверняка. А откуда приехали? Из Москвы? Ясно, москвичи трудностей не боятся.
Ну, удачи вам! Спасибо. Молодцы. Конечно, самый правильный путь переезда из Сибири, с Урала или с Востока, с Дальнего в южные наши широты. Сначала приехать и посмотреть все своими глазами, а еще лучше пожить подольше, чтобы попробовать этот климат. Кто боится жары, приезжайте летом, поживите месяц-два. Кто опасается, что не сможет зимовать без снега и устанет тут мокнуть под дождем и ветром, приезжайте зимовать в Анапу. А что? Особенно если вы пенсионеры. Таких очень много примеров. Приезжают люди, причем свои квартиры где-нибудь на северах сдают, и за эти же деньги здесь снимают. Мы, кстати, тоже свою квартиру однокомнатную собрались сдавать до лета точно. Так что, кого интересует этот вопрос, связывайтесь с нами по WhatsApp, обговорим. Ну что, лестница оправдала твои ожидания? Отличная лестница. Погода не оправдала, ливень пошел. Вот, значит, мы возвращаемся с берега моря, море вот там, и влево автодрома 150 метров, и вот это вот новая лестница. Тут, по-моему, ЖК «Фаворит», кажется, или «Престиж». Ну, как-то он называется. Узнаем, напишем. И пойдем померим теперь не напрямую через поле вот к этому храму, а пойдем вот по такой новой прекрасной асфальтовой дороге. Будет небольшой крюк. Померим, сколько получится шагов по асфальту. Сюда мы шли вот так напрямую через поле по тропинке. Вон наш дом. Крайне слева выглядывает перед высотками. Высотки это уже на той стороне проспекта Ленина. А вот это пятиэтажки ЖК «Спектр». А сейчас пойдем по этой широкой улице немножко кругом. Не пойдем, уже дождь размыл поле. Так посмотрим на строящийся храм с другой стороны, а то мы его только с одной стороны видим. Да, люди здесь пока еще не живут, но вот дорога сделана и тротуарчик замечательный. Наверное, тоже весь вот этот пустырь слева, а может и справа будут застраивать. Пока не видно этого на генплане, да? Вот здесь справа, где забор, вот здесь огромный запланирован был жилой комплекс, ты про него рассказывал, которые Да. отменили строительство там. 20 домов квадратно-гнездовым способом стояли, там типа 3000 или 5000 квартир и 190 парковочных мест. Полнейший дебилизм. Мэр отозвал разрешение на строительство. Как дальше история развивается, пока мы не знаем. Я думаю, что станет известно. Пошарим еще. Пока Там- забор не убрали. Кто смотрит наш канал, знает, что у нас однокомнатная квартира в Анапе, и мы осенью выставили на продажу, потому что собирались покупать здесь, в Гастагаевской, участок и строить дом. Но планы наши несколько изменились, и пока нет необходимости продавать квартиру, поэтому мы ее будем сдавать. До лета точно. 13 января плюс 10 показывает термометр на кольце возле церкви. Вот температура. Вышли мы в город. Отличается от дикого берега моря. По большой дуге вокруг церкви прошли и идем в свой спектр. 100 метров осталось. Вот этот храм иконы Божией Матери державная прямо у нас под окном. С лоджии видно колокольню. Вот что-то я не замечала. Ограждение у церкви демонтируют. Интересно, со всех сторон или с этой останется?
Вот мы и пришли в наш дом. Говорят, очень полезно колокольный звон слушать. Для здоровья именно. Вибрации какие-то оздоравливающие. Да, кстати, по асфальтовой дороге вот до сюда, до нашего дома, получилось 1500 шагов. И, кстати, многие люди спрашивают, что с нашей стройкой, началась она или нет. Она не началась и начнется не раньше весны, но поподробнее запишем вскоре ролик, ждите.